Ребята, привет! Не удержался, решил записать ролик небольшой. Ну так, в общем, человек у меня пришел, Илья, на железо, на сварку. Начали работать. И вот, дело-то пошло быстрее. То есть я сегодня за день сделал вторую ванну. Он пока железом занимается. Ну и я пока еще ему подсказываю, пока он втягивается. Ну факт то, что я за день, считай, 2 ванны сделал. Да, и вот хочется показать, рассказать, что как она у меня ванна получается. В плане, что звонят люди. Да и до этого у меня на ютубе, думаю, что они все спрашивают. У тебя, говорит, днище не прогибается, не ведет. Так-то у меня все ровненько, все красиво получается. Ну, это представляете, да, вот ванна, допустим, изнутри мы смотрим вот так вот сейчас, как она есть. То есть посередине такой бугор. Ну, а если ее ванну перевернуть, то будет впадина такая. Ну, у меня ровненько. В принципе, давайте я сейчас вам покажу, как она у меня все получается. Лампочка. Так, ну смотрите, так. Это вот одна ванна я сделал. Сегодня еще он металл завозил на все ванны, на 4 штуки саней. Заказывал, говорю, нормально. Так, ну вот, все так же, да? 4 по озе, по десятке приваренные. Вот так. Все это тут у нас получается. Провар изнутри. Ну, эти бабушки я еще буду спиливать потом. Ну, это окончательная работа. Так, под днищу. Так, ну вот, даже вот так, если посмотреть, да? Ну, не видно бугра, правильно же? Так, стоит. Все так же, да, вот коньки врезанные, вареные. Ну и само днище, да, смотрим. Есть бугор? Ну, если только минимальный какой-то там чуть-чуть. Так что как-то вот так все получается. Получается все замечательно. Процесс пошел быстрее. Да, вот сделан, да, стеллаж по железу. Илья тут варит железо. То есть, ну, я бы, конечно, уже за день бы сделал бы железо. Но я пока ваннами занимаюсь. То есть я еще завтра, да, доделаю 2 ванны. То есть заказ сейчас, да, на 4 саней. Ну и, как говорится, приду на помощь. Будем варить железо ко всем 4 саням. Как-то вот так. Да, еще такие бывают звонки, конечно, поступают, интересные тоже. Но я не знаю, для чего это они звонят. Или так, думают, что может скидку какую выпросить. Тоже звонят. Вот, говорит, мы, говорит, там звонили. Звонили там туда, там, говорит, дешевле. В принципе, да, может быть и дешевле. Я как бы ничего не говорю. Вернее, говорю даже так. Ну, дешевле, так идите туда и там берите. В принципе, вот так. Ну, что-то все опять не упало. Ну, ладно. Так что, ребята, как-то так. Все в процессе, все в работе. Ну, я думаю, что тут 3-4 дня все 4 саней будут готовы. Все, всем пока. Потом видосик засниму, как все 4 лошадок будут стоять, готовы к выезду. Все, всем пока. До новых встреч.